Здравствуйте, меня зовут Кристина Визер. Я SMM-видеограф, помогаю бизнесу правильно представить себя в социальных сетях. Вы сейчас смотрите рубрику «Топ Эксперт» – интервью с лучшими специалистами нашего города, специально для группы «Белый список Винница». Говорить мы с вами сегодня будем на очень важную тему для многих. Раскрывать нам будет Ольга Козак, это врач-ортодонт, основатель ортодонтической клиники Smart Dental, специалист по функциональной стоматологии. А раскрывать мы с вами будем сегодня тему храпа. Почему он возникает, каким последствиям может приводить. В общем, все детали мы сейчас с Олей будем узнавать. Оля, здравствуйте. Здравствуйте. Мне очень приятно, что пригласили меня в эту рубрику. И очень важным для меня является донести людям, что такое храп и почему это не норма, и почему важно над этим задуматься и заняться. Спасибо вам большое за то, что вы предложили эту тему. На самом деле у меня тоже, как у обычного обывателя, не возникало мысли о том, что это какая-то проблема или болезнь, к примеру. Да? И так, в принципе, большее количество людей думает и считает. Оля, расскажите, пожалуйста, это вообще, в принципе, проблема, болезнь или это просто какое-то недомогание? Храп – это болезнь, и храп не является нормой. То есть, прежде всего, хочу до всех донести, чтобы сейчас все услышали, все слушатели, подписчики Белого списка, что храп – это не норма ни в каком возрасте. То есть, не нужно думать, что храпит бабушка с дедушкой – это норма, или подхрапывает ребеночек – это норма, или, может быть, мужчины думают, что храпят женщины, потому что они себя не слышат, а женщины, наоборот, думают, Каждая что... себе думает, что он этого не делает. Да, потому что у себя храп отследить невозможно, потому что ты спишь во время храпа. Правда, есть очень сильные храпуны, которые у себя даже слышат храп на самом деле. Так вот, храп не норма ни в каком возрасте, ни в каком состоянии. И храп не зависит от того, мужчина ты или женщина. То есть по статистике одинаково храпят мужчины и женщины. И храп является недугом, который и для деток опасен, и для взрослых, для пожилых людей, для подростков. Он опасен для всех и несет, вносит свое влияние в здоровье человека. А что с человеком происходит во время храпа? Почему он вреден? Храп сам по себе является симптомом болезни очень серьезной. То есть есть такая болезнь, как синдром ночного апноэ сна. Что это такое? Апноэ – это остановка дыхания. То есть когда ночью человек спит и остановилось дыхание. То есть очень часто все люди наблюдали такое, что вот вдруг человек, спящий рядышком, или ребеночек, или взрослый, или бабушка, дедушка перестали дышать. И ты прям прислушиваешься, дышит он или не дышит. Он таки не дышит, то есть это синдром ночного апноэ, а потом резко вместе с храпом возобновляется дыхание. А какой промежуток может быть вот этого отсутствия остановки дыхания? Да. Промежуток остановки дыхания от нескольких секунд, то есть это может быть буквально 5-10 секунд, до 2 минут. То есть вы представляете, 2 минуты не дышать. Это уже в сложных случаях. Да, это очень тогда сложный случай, когда 2 минуты, это уже человек по факту инвалид. То есть у него обязательно есть серьезная гипертоническая болезнь, то есть повышенное давление, например, и почечная недостаточность. То есть храп очень приводит... Это проблема дыхания, получается? Храп, то есть он может быть, скажем так, к храпу приводят очень многие на самом деле заболевания, и для этого есть специальные, скажем так, врачи, да, которые, профессия называется санмолог, вот как я стоматолог, да, есть врач-кардиолог, а есть врач-санмолог, который занимается изучением храпа именно, да. К сожалению, у нас на Украине нету такой специальности, как врач-санмолог. То есть ее нет или их мало? Ее нет, то есть у нас в университетах этому не обучают, то есть нету в номенклатуре, да, специализации. Не существует такого специалиста. В то время как в Америке, конечно, существует, в Европе существуют такие специалисты. То есть в Америке, например, в Штатах, да, у них есть институт сна.
То есть огромнейшее учреждение, где обучают сонмологов, где исследуют эту проблему. У них очень признана важность. Очень правильно? важность, да, очень большая важность признана, потому что американцы, у них очень хороший уровень жизни, они хотят жить долго, да, то есть у них есть большой пласт населения, который имеет хороший доход, да, то есть мы не говорим сейчас очень, у них выше среднего, да, выше среднего, у них большой пласт, который хочет жить долго, который занимается собой, и у них исследовали сонмологи, что храп убирает, как бы отнимает у человека 20 лет жизни, то есть кто храпит, тот живет на 20 лет меньше, и, конечно, они занялись изучением вопроса, тем, 20 как лет это не мелочь, не мелочь, да. На нашу мы перевели на украинскую длительность жизни, то есть украинцы среднестатистически длительность жизни меньше, нежели у американцев. У украинца это отбирает 15 лет жизни. То есть я думаю, каждый из нас хотел бы жить на 15 лет дольше. 100%. Для этого нужно всего лишь избавиться от храпа. То есть это большой плюс с эстетической точки зрения, когда человек не храпит, он не мешает окружающим спать, во-первых, и он не вредит своему здоровью. Смотрите, а если мы говорим, вот мы жители Украины, конкретно в Виннице, у нас есть возможность обратиться к специалисту? Вот вы конкретно, где вы этому научились? Я обучалась этому в Лондоне, то есть у них, например, есть программа, которая входит в медицинскую страховку и которая учит людей, вот обучает людей специальным упражнениям, ну то есть это как бы целая двухмесячная образовательная программа, которая помогает вот не храпеть, да, в итоге кто ее прошел, он не храпит, да, то есть из-за того, что у них там это на государственном уровне обеспечивается страховкой, я поехала учиться туда, ну, то есть это дешевле, чем в Америку полететь учиться, я скажу честно. Вот. Также в Италии этим хорошо занимаются, тоже этому обучалась в нейромускулярной академии. Вот. И в Украине тоже есть, ну, в Виннице, правда, нет, но в Киеве есть сонмологи, которые, ну, они просто тоже учились не в Украине, но они могут там продиагностировать, да, что, почему это работает в этом направлении. Работает в этом направлении. Вот. Но все дело в том, что в Америке и в Европе сонмологи занимаются изучением проблемы, но не излечением. Лечат проблему стоматологи. То есть поэтому я как стоматолог поехала этому учиться. Удивительный факт, если честно, никогда об этом не знала. Да. Почему так? Потому что храп же откуда начинается? Из рта, да, рот, нос – это дыхательная проблема. Вот. И непосредственно там самое главное, первая причина храпа – это узкая челюсть. Ну, то есть если вот наша челюсть, да, узкая, будет храп. То есть будут носовые ходы челюсти, это часть носа, или нос, часть челюсти, называйте как хотите. Будут суженные ходы носовые, сужена челюсть, и человек будет храпеть. То есть по факту вот все вот органы, которыми должен заниматься стоматолог, то есть на самом деле сейчас стоматология одного зуба во всем мире это уже вчерашний день. То есть стоматологи занимаются не просто пломбировкой зубов, да, а вообще вот налаживанием функций головы и шеи. Вся система. Да, и поэтому вот храп лечится стоматологами. То есть изучается сонмологами, но лечится стоматологами. Вот, а как происходит в принципе лечение? Это какие-то процедуры, это какие-то лекарства, это упражнения? Храп можно лечить по-разному. Давайте начнем с того, что храп, он есть разный. Да? Можно сравнить с ожирением. У кого-то лишние 5 килограмм, у кого-то лишние 50 килограмм. Да, разная степень, да, проблемы. Да, то есть у кого лишние 5 килограмм, он и быстрее их может сбросить, и методы, которые будут применяться, они будут легче. Более лайтовые. Да, более лайтовые. А если 50 килограмм сбросить, это будет, конечно, дольше. То есть какими бы методами мы ни шли, да, то есть если применить одинаковые методы и к тому, то 50 килограмм мы год будем сбрасывать. И будем сильнее методы применять, сильнее тренировки применять, питание больше урегулируем и так дальше. То есть это комплексный какой подход, да? Да, то есть это комплексный подход, все дифференцируется от степени храпения, да, то есть кто-то подхрапывает, скажем так, несколько раз за ночь, да, а кто-то храпит всю ночь, не переставая, то есть это разные
скажем так, степени нарушения. Оль, смотрите, а какие шаги, если я к вам обращаюсь с этой проблемой, вот какой мой путь? То есть я прохожу какое-то обследование, да, то есть или диагностику, и потом назначается, вот как это происходит? Да, смотрите, сначала нам нужно определить степень, да, то есть насколько у вас эта проблема серьезная, есть ли у вас в организме какие-то нарушения от этого, и потом мы определяем лечение. Но есть определенные этапы, которые обязательны для всех, ну, то есть через которые проходят все. Да? Первый этап – это он не связан ни с какими медикаментами, ни с какой там аппаратурой, что вам что-то стоматолог делает и так далее. Первый этап, он обязателен для всех, это миофункциональная дыхательная терапия. То есть это спортзал для головы, шеи, лица, дыхания, да, то есть это исключительно, хотите, назовите дыхательная гимнастика, хотите, назовите там фитнес-курс для лица, ну вот это можно назвать Эти разными. упражнения будут отличаться у людей, у которых разная степень проблемы, да? Есть базовый уровень, который должны пройти все. Да? То есть, когда человек проходит базовый уровень, у кого храп чуть-чуть выражен, он от него излечивается. У кого храп выражен сильнее, у него его становится меньше, но ему нужно идти дальше. То есть ему базы недостаточно. Но только прошед базу, можно идти дальше. То есть до этого... Обязательно. Да, обязательно. То есть эти базовые занятия длятся 2 месяца, но занятий всего 5. То есть это не значит, что человек каждый день ходит регулярно. Там. Нет, человек приходит 5 раз, как пришел, позанимался час, получил домашнее задание. Дома продолжает, и дома работаем. То есть если мы хотим накачать пресс, мы можем пойти к тренеру, получить от него комплекс упражнений там, для нашего пресса, допустим, и делать его дома. Да, не обязательно же его ходить в спортзал, делать каждый день, но приходить периодически, получать новые упражнения. То есть у нас на каждом новом занятии получаются серьезнее упражнения. А как вы фиксируете улучшение состояния? Человек при вас спит, если вы видеосъемку проводите? Мы фиксируем, на самом деле, храп – это же просто проявление, да, то есть когда человек храпит, у него, почему он так опасен, ну, почему мы, собственно говоря, 15 лет жизни теряем от храпа, да, потому что, когда человек храпит, он не засыпает глубоко. То есть есть 2 фазы сна, условно говоря, то есть их больше на самом деле, но так, чтобы упростить, это 2 фазы, поверхностная и глубокая. Человек, который храпит, спит только поверхностной фазой. Он не опускается в глубокую фазу. В глубокой фазе происходит возобновление всех клеток организма. То есть клетки, например, где произошли мутации, ну, с которых потом рак будет, да, они должны съедаться своими же, у нас есть клетки-киллеры, ну, которые свои же плохие клетки убивают, да. То есть человек глубоко не засыпает и не происходит такой вот глубокой клеточной самоочистки, поэтому рака гораздо больше, да. То есть Одна из причин. Одна из причин, да. То есть человек, допустим, на 15 лет раньше умер не из-за того, что он уснул и не проснулся, он умер от рака, которого могло бы не быть, допустим, да, или от почечной недостаточности, или от бронхиальной астмы. Ну, то есть вот это вот непогружение в глубокую фазу сна очень сбивает все функционирование организма. Вот. То есть много гипертоний именно от непогружения в глубокую фазу. Оль, а как вы понимаете, то есть человек стал погружаться в нормальный сон или нет? Вот этого мы понять не можем, потому что у нас нету прибора, да, допустим, который. Но мы зато либо обратную связь, жену, мужа. Жену, конечно, мы можем спросить, вот, но мы можем это понять по-другому. Есть понятие как насыщенность тканей кислородом. Ну, то есть, когда наши ткани насыщены кислородом, и значит наш организм функционирует хорошо. Когда человек перестает храпеть, ну, либо у него уменьшается гораздо храп, у него ткани насыщаются кислородом. То есть мы все знаем, что мы без кислорода как бы плохо функционируем, если перекрыть, вообще не живем. Вот, то есть мы дышать долго не можем. А измерить количество кислорода в тканях мы можем. То есть мы не можем промерить действительно вот эти фазы сна, там подключить человека, у нас нету на данный момент этих приборов, но мы зато измеряем увеличение кислорода в тканях. Вы понимаете, что это идет нужный процесс, да, правильно? Да, то есть мы каждый раз мониторим. Человек приходит через 2 недели на следующее занятие, мы мониторим, насколько у него увеличилось кислорода в тканях, да, вот в процентном соотношении. Мы мониторим
насколько у него лучше стали функционировать мышцы. Потому что храп это что? Это когда человек лежит, в основном храпят на спине. Вот обратите все внимание, у кого кто храпит, Это положение, да, это положение на спине. спине. Что происходит? Язык механически перекрывает глотку. Вот здесь вот перекрывается глотка, и человек перестает дышать. Что? Кислород не поступает в ткани. Да? Наша задача увеличить количество кислорода в тканях. Вот мы упражнениями увеличиваем количество кислорода в тканях. Получается, то есть, кроме того, что кислород, мы еще с мышцами работаем. Если правильно настроить все мышцы, язык не будет западать. Ну, то есть не будет. То есть тут идет работа сразу с нескольких сторон. То есть у нас очень уникальная методика, на самом деле, в которой мы объединили две, и дыхательную, и миофункциональную. Потому что когда на Западе человек ходит заниматься в такие школы, они ходят отдельно дыхательную методику, а отдельно два курса. А мы объединили в один курс. Да, вот, ну, не знаю, как-то мне так, я понимаю, что у нас люди не настолько привыкли обращаться к профилактике. Это люди привыкли уже таблетки Если им глотать. еще 2 курса нужно проходить, они точно не дойдут. Они точно не дойдут это до важно. курса, да. Мы курс делали прежде всего для своих клиентов, для тех, кто у нас лечится, проходит вот ортодонтическое лечение, то есть выравнивание зубов. Просто те, кто пройдут этот курс, у них выравнивание зубов идет в 2 раза быстрее. И мы для них как бы придумали этот курс. То есть по итогу человеку дешевле получается, потому что да, он там заплатит за курс, но общее лечение зато будет дешевле, потому что оно короче. Вот. Но, скажем так, еще плюсы этого курса, да, что он от храпа вылечивает. То есть от бронхиальной астмы. Это навсегда или человеку нужно будет еще потом дальше заниматься? Это эффект точно сохраняется на длительное время, но если человек, допустим, начнет, скажем так, грешить, да, ну то есть, допустим, если вот человек похудел, и он потом придерживается здорового образа жизни, он худой навсегда. Но если он начнет обжираться, ну, пить кока-колу и кушать одно сладкое, да, он опять начнет поправляться. Здесь точно так же, просто нужно придерживаться определенных правил. Не нужно все время заниматься интенсивно, то есть так, как мы занимаемся, да, на курсе, но нужно просто придерживаться простых правил. Если ты придерживаешься их, то есть вводишь это в свой образ жизни, то есть банально ходить пешком, там 10 тысяч шагов в день с правильным дыханием, все, этого достаточно. То есть это по факту, чтобы удержать результат. Да, да. Отлично. Оль, вы знаете, я даже еще слышала, что к вам приезжают обучаться этой методике и технике, причем мы говорим сейчас не только об Украине, а из других стран. Да. Это правда? Да, это правда. К нам приезжают врачи из других стран. Вот у нас сейчас на обучении находится врач из Латвии, допустим. В Латвии, кстати, сомнологи – это официальная специальность, то есть у них учат этому в медуниверситете. У них есть в Риге несколько центров, которые занимаются изучением И при храпа. всем при этом она приехала Да, сюда. она стоматолог, и у них центры направляют на лечение к стоматологии, ну, в стоматологию, да, и вот стоматологи, там у них очень мало кто лечит храп, и она приехала к нам обучаться, потому что, ну вот они видят наши результаты в интернете, да, то есть на онлайн-курсах, и они приехали к нам обучаться. Естественно, у нас дешевле обучаться, чем ей поехать в Лондон, тот же, да. Да, и притом понятнее. Конечно. Оль, смотрите, а в принципе обычному человеку, если он захочет пройти такое обучение, где ему вас найти? Это онлайн или это здесь в Виннице можно сделать вживую? Я всем винничанам очень искренне советую пройти живое обучение, потому что, конечно, живое обучение, когда тебя тренер может пощупать, направить правильно каждое твое движение, проверить, или ты делаешь. Конечно, живое эффективнее. Стоимость одинаковая, так что винничане приглашаю приходить все-таки на живое обучение. Оно проходит в универмаге на 5-м этаже, у нас при клинике. Я думаю, мы контакты оставим просто. В описании к интервью обязательно. Да. Контакты. Кто не из Винницы, можно пройти онлайн-обучение. Кстати, в онлайне у нас учатся со всего мира. То есть мы проводим раз в 3 месяца обучение. Это как врачи, так и вы имеете в виду просто люди, У нас да? просто люди учатся, да. То есть у нас просто люди, которым их врач посоветовал, допустим, да, что есть в онлайне, вы можете пройти курс и избавиться от храпа. Вот, то есть они регистрируются, получают раз в 2
2 недели лекцию, ну, то есть это в онлайне она проходит, они подключаются, с телефона прослушивают, получают задание, и каждый день отчет тренеру пишут в Вайбере, в группе Вайбере, что я сделал то-то-то. То есть 10 минут в день позанимался и получил результат. То есть, в принципе, любой человек из любой точки мира, из любой точки мира может пройти пройти у нас обучение и проходит. То есть у нас в том числе русскоговорящие из Америки проходят. То есть у нас мы преднамеренно проводим обучение онлайн на русском языке. То есть если здесь у нас мы на украинском занимаемся с группами, да, то есть винничане приходят, то в онлайне мы на русском, потому что у нас очень много учатся со всего мира. В той же Испании много наших же украинцев, допустим, которые русскоговорящие, да. То есть по всему миру хватает людей, которые понимают русский, которым необходимо это обучение, а оно одно уникальное. То есть на самом деле на русскоговорящем пространстве мы одни. То есть если англоязычных таких школ есть много, да, в Америке и в Европе, в Австралии много таких школ англоязычных, то на русскоговорящем пространстве мы одни, поэтому... О вас стоит точно рассказывать, потому что занимаетесь вы очень важным делом. Оль, спасибо вам большое. Я узнала сегодня для себя много нового, того, что вообще абсолютно никогда не задумывалась, не слышала. И теперь понимаю важность и здорового сна, и вообще, в принципе, вот этой всей дыхательной системы, да, то есть буду точно на это обращать внимание. Ребят, спасибо вам всем большое за ваше внимание. Надеюсь, вам интервью было интересно. Вам хорошего дня.